куда? Направо. Блять. Мамочки. Ну что ты, мамочки, уйди с дороги-то! Останавливайся! На, бля! Сука. Да он на красный поехал, блядь, мудил его ёбнул уже. Вебинар Кроностар. Смотрите метр. Метр большой, а цены маленькие. А что? Есть. Ебать. Чё ты хотел людей-то не уважать? Чё ты людей-то не уважаешь? Сажай людей! Блядь! Нихуя себе! Кошмар, да? Все участники дорожного движения равны, давай не будем. Саш, ну блин, ну что ты творишь? Саша! Саша, ну это просто пиздец. Я на зеленый ехал!